Кто занимается вывесками? Короче, нам надо подцепить вывеску сюда на забор, которая светится. Сюда вывеску. І зараз ще покажу куди. От сюди теж нам потрібна вивіска. Тому, хто займається виписками, напишите, пожалуйста, в лидер. Там что, блядь, снег идет? Ну, конечно. Джингл Беллс, Новый год. Алло, алло, 9 машин выиграли. К нам мчится за 3 дня. Представляєш? Ну, це відео про вивіски. Коли... Скільки нам потрібно? 3 вивіски? 3. Тобі А ты писати. знаешь, кстати, можно в следующем видео, знаешь что? Давай, запускай.